какая красивая елочка. Как горят на ней игрушки. Вот сосульки из льда. А на самой на макушке большая яркая звезда. Будем петь и плясать. Будем Новый год встречать. Ребята, посмотрите, на нашей елочке висит колокольчик. Давайте мы в него позвоним и посмотрим, кто к нам в гости придет. Позвонил? Давайте. Я Снегурочка, внучка Деда Мороза. Ай, как у вас красиво! А какие вы все нарядные и красивые! И елочка у вас красивая, такая разноцветная, только какая-то она очень грустная. Фонарики-то на ней не горят? А давайте поиграем с нашей елочкой. Будем громко. Возле елочки гуляют малыши-карандаши, дружно ножки поднимают и танцуют от души. Хлоп, хлоп, не зевай и за мною повторяй. Топ, топ, веселись, возле елочки кружись. Хлоп, хлоп, не зевай и за мною повторяй. Топ, топ, веселись, возле елочки кружись. Елка в ясельках сидела, елка маленькой была, кашу ела, да и выросла. Хлоп, хлоп, не зевай и за мною повторяй. Топ, топ, веселись, возле елочки кружись. Ой, какой же он тяжелый. Давайте встанем, посмотрим, кто вас. Ребята, встаньте, посмотрите. Кто меня поднял? Кто зимой не спать не даст? Ты, Мишутка, не шуми, лучше с нами попляши. О, давайте, где ваши погремушечки? Быстренько. Будем танцевать. Берите по Елочки. Берите по две в ручки. Машенька, бери, становись вокруг елочки. Одну. Идите сюда ко мне. Ой, нельзя. Все взяли? Сюда все скорее. Иди под платочек, за елочки не бегаем. Стоит возле елочки. А платочек где? А теперь покрути. Ой, как здорово плясали. Молодцы. Ну-ка, положите погремушечки на место. Алёнка, несем сюда. Просто положи на кичик. Какие молодцы. Объединили меня. Пора мне в берлогу спать. До Помашите, до свидания. свидания, Дедушка Мороз. Давайте сейчас снова брошу свой волшебный снежок. Подходите, ребята, ко мне. Посмотрим, куда же он нас в этот раз приведет. Раз, два, три, катись, катись.
деткам я поближе. Вы меня не бойтесь, детки, я сегодня так добра. Никого вас я не трону, веселиться я пришла. А теперь я вас превращаю в красивых зайчиков. Раз, два, три, четыре, пять. Ну-ка, зайчики, выходите поплясать. Ты сюда на поляну, бери зайчишки. Три зайчики. Ой, все понравились зайчат. Поиграть и за хвостики пощипать. Будете за от меня прятаться? Будете? Будем с лисичкой играть. Пошли на полянку поиграть. На поляночку, идите. Все, прыгаем, зайки. Прыгаем, зайки. Вот какие зайки. Зайки побегайте. Все в кружок, все поют лапкой корешок. Вот какие зайки побегайте. Ой, какие ловкие зайчики, никого не словила даже до ушка, даже до хвостика не дотронулась. Ну ладно, не поймала, пойду в другой детский сад. Может, там кого-нибудь из зайчиков словлю. До свидания. Дед Мороз! Ау, ау! Слышишь, я тебя зову! Не слышит, дедушка, Вовка, позовите Давайте дедушку мы с вами Мороза. Давайте Ура! Услышал, наверное, Дедушка Мороз. Здравствуйте, ребятишки, девчонки и мальчишки! С Новым годом поздравляю и здоровья вам желаю! Становитесь-ка, ребята, все скорее в хоровод! Песней, пляской и весельем встретим с вами Новый год! Ну, проходи! Становитесь, да, хочу, чтобы детки танцевали возле елочки. Давайте все, опустили Все ручки. готовы. Сейчас покажем дедушке, какой мы с вами знаем танец про него. Ой, я люблю, когда детки танцуют. А споете мне песню? Дед Мороз, Щечки, покажите под елку. посмотри-ка, дедушка, есть у нас хлопочки. Дед Мороз, хитренький. Посмотри-ка, дедушка, наши чудо-пляски. Похлопали.
стишок расскажешь? Ну давай. Молодец, Вася. Красивые волки на вагонной лодке. Стоит она пушистая, один ягодистая. Вот умничка, молодчинка. Пойдем. Нет, Снежиночка красавица. Дед Мороз пришел на вьюгу, а пайки на ней зажег. И пищат на ей иголки, а я вверх таскал снежок. Вот умничка, Снежиночка. Ну вот еще красивый парень. Давай, рассказывай. Раскрытие покой зяй, есть микушки, зайки, капустки. Выходи. Ёлка праздник налетелась, огонька засветилась. Все они горят, силкают деда, гости приглашают. Вот Чего тут подумал? Такого рода что-то на руках, такой хороший. Ну давай, красавица, давай. Падаем. Снежинки в пряник, колокольни, полную корзинку собью сегодня. Ёлочку мягкий, все живые, спать и дождаться лета. Вот как красиво. Ой, детки, как хорошо вы стишки дедушке читали. Дедушка сидел, аж чуть не растаял. Надо дедушке снежку побольше. Давайте берите все снежочки. Поиграем. Ну-ка, вы хотите, я вам там снежочков приготовил. Сейчас поиграем со снежочками. Берите все снежочки. Дедушке стал. Ой, всем снежочки. Вот, выходите к девочке. Какой красивый снежок. Всем хватило снежочка? Показывайте девушке. Идите сюда. Мы танцуем все снежками, посмотрите на нас. Может, топай хорошо кружится, а под елочкой снежок чистый серебрится. А все песенки поют и сказки. Топай, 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 хорошо кружится, а под елочкой снежок чистый серебрится. Топай, топай, запашок, хорошо кружится. Ой, молодцы, молодцы. Веселый был танец, холодненький. Ой, что такое? Ой, снежки! Молодцы, порадовали дедушку. А сейчас и Дедушка Мороз вас порадует. У меня волшебный платочек есть. Хотите с ним поиграть? Сейчас буду деток превращать. Ну-ка, несите мой волшебный платочек. Прячьтесь все под платочек. Ой, сейчас кого-то деток превращу, поколдую, поколдую. Все спрятались. Здравствуйте. Они убежали, Дедушка Мороз? Ну, где же сейчас найдем. Каток поднимается, детки собираются, всех укрывать. Волшебство начинается. Каток опускается, чудо начинается. Раз, два, три, четыре, пять. Зайчики идут плясать.
ребятишки, ждете подарочка? Да, ну тогда присаживайтесь на стульчики. Ой, а где же мой мешок? Снегурочка, ты мой мешок с подарками не видел? Нет, не видела. Детки, может, под стульчиками мешок мой есть, посмотрите. Нету мешка, может, под елочкой. Нету, под елочкой мешок где-то потерял. Что ж делать? Сейчас Снегурочка поможет. Ну, Волшебный снежок. Я сейчас его брошу, и он нас, может быть, приведет к подарочкам. Да? Давайте посмотрим. ну, Снежочек, не подведи. Ой, подарочек. ой, какой тяжелый. Ах, этот Дедушка Мороз ничего не помнит. Вот и Помощнички, доставай подарочки. Буду делать и всем подарочки дарить. Держи. Вот, снежиночки, и тебе с Новым годом. Ох, красавец. И парням взрослым, и снежиночкам красивым. Под Новый год, под Новый год, под Новый год жить веселее. И даже лед под Новый год слегка темнее. Каждый раз неведомо откуда, в час, когда его никто не ждет, к нам приходит маленькое чудо. Каждый раз под Новый год, под Новый год, под Новый год, под Новый год, вдруг ниоткуда, когда его никто не ждет, под Новый год приходит чудо. Каждый раз неведомо откуда, в час, когда его никто не ждет, к нам приходит маленькое чудо. Каждый раз под Новый год, под Новый год, под Новый год приходит чудо. Под Новый год, под Новый год приходит чудо. Под Новый год, под Новый год приходит чудо. Приходит чудо.